говорят, что статины должны обязательно прикрываться коэнзимом Q10. То есть это если функция, если есть принимается, прием, то коэнзим Q10, он вообще в принципе рекомендуется сейчас людям после 45 лет, потому что это энергетический внутриклеточный баланс, в том числе и для сердечной мышцы, да, то есть как бы и препарат, поскольку, к сожалению, человек не молодеет, да, также изнашивает все органы системы, поэтому поддержка именно коэнзина она должна быть. А вместо коэнзима, вместо химической, 100 миллиграмм надо? Да, вместо него... У них дозировки есть 30, 60, 100, там больше, но кардиологическим больным даже до 400 делают. Это когда статины принимаешь, а если перестать принимать, то коэнзим? Все равно он используется в схемах нутрицептических по снижению холестерина. Входит. Ну, это надо с кардиологом. У нас вот кардиолог, она, в принципе... Тоже появился кардиолог? Да, занимается, то есть именно специфической поддержкой. Какой у вас у кардиолога? Кандидат медицинских наук. Да? Ну, да. Правильно, вот молчание понимать, вот потом некоторым людям надо столько говорить.